Всем доброе утро. Мы в лес пришли. Ой, еле дошли. У нас сегодня такая метель. Метель. Что-то у меня здесь какое-то зеленое все, а здесь какое-то красное. Что такое? У нас метель. Ой. Сейчас покажу нашу погоду. Минус 10 и метет снег. Ну вот такая у нас погода. Давно, с перчатку надену. Давно я не была в лесу. То тут приболела, когда потом мороз. Ой, перчатку надену. Как? Вот сейчас ветер, он как деревья колышутся. И метель. Метель. Метет. Снега много выпало, кстати, за ночь. Я ж сегодня еще с утра в поликлинику ездила. Ездила в поликлинику. Да иди. Жди меня. Ну как на сосну сколько снега налипло. Красиво как в лесу. Уже как новогодняя. Как новогодняя погода. В общем, сегодня мне нужно было сдать кровь. Вот. Для стоматологии. Там очень такой расширенный анализ. Ну, как для операции такой. Вот. А мне выписали же бумажку. Листочек такой направление. Там на маленьком или на малюсеньком листочке все написано, что надо. Она говорит, можете там свои поликлиники сдать, можете платно сдать. Я думаю, я уже платно ходила сдавать, все-таки не такой уж и дешевый анализ. Я перед тем, как мне наращивали костную ткань, ходила. Думаю, нет, в этот раз надо все-таки сходить в поликлинику. Благо, что у нас там знакомая работает, она не с этого направления, она же нужно выписать уже направления другие именно для этой поликлиники. В общем, сколько там бумажек мне написал. Спасибо ей, хотя муж ходил вот как раз тут к кардиологу, потом на кардиограмму, вот принес мне эти бумажки все. Надо кровь из пальца было в одном кабинете сдать, и в другом вот кровь из вены. Народу, естественно, полно. Вот. И встала я сегодня в 6 утра, уже как-то непривычно. А выключила телевизор, правда, наверное, около 12. Но снуть не могла, наверное, часов до 2. В общем, короче говоря, я не выспалась. Муж тоже, а он беспокойно. Говорит, давайте отвезу, может быть. Я говорю, да зачем? Я же сама могу доехать. Но вот он встал раньше. Пошел машину там прогрел, почистил. То есть и снега-то полно выпало, и погода такая вот снежная. Вот. В общем, я пошла. Он говорит, может отвезти? Я говорю, и чего ты там будешь сидеть? Отвезу, приеду, потом снова приеду. Я говорю, ты что, зачем вот это? Я говорю, надо вспомнить, мне уже давно за руль не садилась. Конечно, пошла. На улице еще темно. Можно было, конечно, попозже идти. Вышла я, наверное, минут 35 7, а там с 7 до 8. Вот. Ой, села в машину. Все непривычно, да еще темень. Включила там свет. Все тут прогрела еще машину. В машине, как в танке едешь. Все же стекла по краям все замороженные. Это замерзайку побрызгала замерзайкой там. Она и при минус 10, по-моему. Хотя написано до минус 30. Но она у нас там замерзла. Муж, по-моему, что-то там делал. Другую, что ли, заливал. Или вообще там что-то добавлял, не знаю.
Ветер дует, аж в горле как-то перехватило. Ну и вот. Поехала, ничего не видно. Говорю, как в танке в машине. Ну ничего, доехала там во дворе, припарковалась. Хорошо, там еще мало было машин. И все нормально. Ну что-то там замер. Увидел белку, что ли, или еще кого. Ну, пришла, конечно, очередь. Маску даже надевала. Думаю, надо маску надеть, а то еще что-нибудь там подцепишь. Вот. Женщины с палками идут. Какие деревья красивые. Красота. У кого-то там точно, наверное, белка. Наверное, белка. Ты кого там увидел-то? Белку, что ли? А? Ну, снегирей? А, я думала, белка, что ли, ты там замер. Не идешь. Где? Уже Улетели, что ли? Да, О, я потому что их... Я иду же... разговаривали. Я иду с А камеры. последний сидел на той березе, улетел. С виду спрятался. Ну вот. И я уже не успела этих За снегирей. эту зиму первый раз. Они вон там в кустах, наверное, прячутся. Там, наверное, в кустах прячутся. Что-то птичек мало в лесу. Они все там около домов. Ну, вот здесь только синички. Нет, вон только синички прилетели. Снегирей распугали. Снегирей распугали. Скажешь всем привет или как? Всем привет. Вот. Ну, там в кустах какие-то птички. Они прячутся от ветра, от снега. Ну нет, снегирей не видно. Ну вот снег выпал. Какая красота сразу в лесу. Хотя идти до леса было не очень комфортно, потому что ветер в лицо, и снег, и слезы текут. Хорошо, у меня хоть еще козырек этот у кепки спасает. Ой. Ну, минус 10, мы уж и не чувствуем после 25 градусов. Нормально минус 10-то. Хоть и ветер, но все равно не холодно. Только неприятно в лицо снег метет. И снег такой колючий, мелкий. А вышло утром сегодня, было так хорошо на улице. Прям приехала в поликлинику, вышла из машины, прям снежочек такой порхает. Ну, ветерок был, но небольшой. Прям, говорю, ой, даже с улицы выходить не хочется. Вот. Ну, в очереди, конечно, вроде бы внизу-то все нормально, там, где из Вены. Поднялась же наверх. Ну, там тоже заняла очередь. Там народу немного. Все там анализы только в соседнее окно сдавать на кровь. Было немного народа. Вот. За мной потом женщина пришла, за которой я внизу, она потом за мной пришла. Говорю, ну вот, хотя бы не потеряемся. И сидим, все нормально. Тут мужчина какой-то подошел. Вот, он так стоял, не садился. И потом, когда вроде бы очередь подходит, ну, как всегда, без эксцессов, очередь на сдачу крови не проходит бесследно и не проходит так вот все мирно и гладко. Ну, хотя там все такие были доброжелательны, потому что очередь-то небольшая. Вот. И женщина там выходит одна, которая перед
женщина, из-за которой я, да, и мужчина за ней. А так говорит, а я сейчас за ним. Ну как это? Я за ней занимал. Я говорю, мужчина, вы пришли позже. Вы пришли позже, я вас видела, мы уже все здесь сидели. Вы, наверное, что-нибудь перепутали. Ну, она же мне сказала, что за ней. Думаю, а потом уже подумал, как она могла сказать, если она там в конце коридора сидела, а он у дверей тут за кем-то занимал. В общем, сам, наверное, перепутал. Он говорит, я водитель, у меня память феноменальная. Ему уже, ну, мужчина, проходите. Вот. А он потом, ладно, идите. Я говорю, а я за этой женщиной пойду. Здесь, говорю, очередь же, все уже друг за другом идут. Ну, идите. Но потом эта женщина вышла, я говорю, ну, мужчина, проходите, мы вас пропустим, а то же вы своей памятью не запомнили за кем. Нет, только после вас. В общем, комедия. Ой, все там смеялись в очереди. Нет, я только после вас. Я пойду самый последний. А женщина та, не знаю, она пожилая такая, может быть, конечно. Но она не подходила, как она ему могла сказать. Она там сидит уже с краю, а он и не ходил туда. Вот именно, что он сам перепутал чего-то. Вот. А вниз пришли, ну, правда, я тоже знаю за кем. А у нее там сестра. Вот. То есть очередь не потеряли. Хорошо. А женщина, которая за мной, говорит, ой, а вы без куртки? Я вас еле узнала. Я говорю, ну как в том фильме «Свадьба». Без пальто я вас отказываюсь узнавать. Да? Куравлев там с Теличкиной-то, да? Помните этот фильм? Не может быть. Ну, прямо я вас без пальто отказываюсь узнавать. Ну, она говорит, вот, куртку сняли, действительно не это. А я еще в маску надел. Я, правда, без шапки, капюшон просто надевала. Маску надела, и все. Думаю, хоть эти маски особо не защищают, наверное. Обычно надо надевать тем, кто болеет. Ой, надену. Дай бог, там больных полно. Ты муж ходил же как раз после вот праздников в поликлинику. Говорит, народу там. Все сразу заболели. И все сразу пошли в поликлинику. В общем, народу было тьма. Ну, я, говорит, к кардиологу там-то в этом пролете народу немного. А так, говорит, у кабинетов тьма народа. Все заболели. Все нагулялись, наотмечались, обменялись бациллами, вирусами. И все в поликлинике. В общем, врачам скучать некогда. Вот показываю вам лес. Прям иду, любуюсь. Давно не были в лесу. А тем более вот такая погода, когда все прям такое заснеженное. Рассказала я вам, как я о походе в поликлинику. Давно не была. И вот я даже заснуть-то не могу. Вот какой-то тревожность какая-то у меня. Вот. Вон тут шалаш, что-то все ветки провалились. Наверное, все там от снега. То есть никакого шалаша нет. Вот, а муж говорит, давай это везу. Я говорю, только, дорогой, я забуду, как и машину-то водить. Мне ж надо хотя бы вспомнить, почувствовать машину, а то я уже давно за руль не садилась. Ну, нормально, доехала, все хорошо. Ну, дороги, конечно, все зауженные. Все. И еще стала выезжать со двора. Ну, и тут надо пересечь дорогу, как раз вот дорога.
И у обочины машины стоят. То есть слева еще видно, справа ничего, никого не видно. И впереди мне надо прямо просто пересечь дорогу. Вот. И на встреч, ну не на встречке, а на той стороне стоит машина. И включен поворотник налево. Думаю, что ж ты не поворачиваешь? Ну, там проехала одна машина. Посмотрела, никого нет. Я же ехать, как ехать? Тут не видно ничего. Значит, чуть-чуть выехала на дорогу. Слева-то никого. Выехал, там нет никого. Думаю, что он сигналит направо. Но если ему прямо, значит, хоть бы там в фарме как-то или... Что же он не едет-то? Ну, короче говоря, поехала. Еду, может, он меня ждет, когда я из ворот выйду. Ну, тогда чего ты поворотник включил налево поворот. В общем, проехала, смотрю, он так стоит там. Если, думаю, ты сломался в ненужном месте, ну, прям на перекрестке, да, так включи эти огни-то сигнальные, а не этот, не поворотник. Ну, в общем, мало того, ничего, видимости никакой. Еще вот такие, это самое. Так, ну, в общем-то, муж, прихожу домой, муж уже выглядывает, смотрит на меня. Ну как ты доехала? Я говорю, нормально, ты же ездишь как-то, а я что, не доеду? Я также доеду. А тем более, говорю, ты еще вдаль плохо видишь, ты в очках едешь. Я-то вдаль-то, говорю, хорошо вижу. Главное, как по бокам обзор, это не очень. Да еще у нас этот что-то глючит. Ну, вот этот вот обзор задний, ну, это типа там и навигатор, и он все там в нем. И показывает, главное, то, что впереди, а не сзади. И вот только ориентироваться на зеркала заднего вида. Это что-то просто. Что такое с ним? Он то правильно показывает, то неправильно. Я говорю, что опять там случилось-то? Надо что-то его настроить. Ой, смотрите, какие сугробы. И такие тропинки. Вообще все замело. Смотри, все занесло, да? И никого еще не было, что ли? Ну, мы сегодня раньше пошли. Мы сегодня ранние с тобой, пташки. А? Все замерз. Все. Все замерзло. Колосил, не пробивается лед. Так даже никто, может, не купается. Ну, смотрите. Может, или заболели, или чего. Обычно здесь все тут. А может, ну, никто не приходил. Так я он побил, не Ну. пробивается колом таким. Мы же после морозов даже приходили. Тут было пробито. Ну, все, что-то тут. Пару дней, говорю, не придешь, все. Морозы стоят. Направо? Ну, что, не знаю. Или, может, так обратно пойдем. Ну, давай, смотри. Что-то я не хочу уже Ну, туда. если не хочешь, пошли так. Пойдем прямо и домой. Что же по этим сугробам там мотаться? Ой, да, красота. Ну ладно, людям показала нашу природу. Кто еще, может, не видел, новых подписчиков уже много. Да ты что? Да ты что? Да. Так что вот. Поэтому кто-то не видел наши тут леса красивые. Тем более такая погодка сейчас сказочная. Так, прогулялись. Кстати, вспомнила, кому надо менять. Вот мне, например, надо менять права в 24 году. Продлили до 27 года, по-моему. То есть не надо. Думаю, как хорошо. Ты слышал такое? Да. Ну вот. Хорошо же. А то пришлось бы ехать. А у нас куда ехать? В Городец, да? Да нет, надо своя боится. Здесь есть, да, у нас? Да. А где? Ближе туда, к этому, к мосту, к этой плотине? Ну, вот, ну, то есть... Ездили туда. Регистрировали,
А. Ну, короче говоря, пока не надо, хорошо. Ой. Снег идет, а снег идет. Так, ну все, вышли из леса. Сейчас надо в пятерочку зайти. Это мне надо сегодня первый готовить. Ну, в общем-то, муж говорит, давай лучше в лес сходим, обойдемся вторым. Я говорю, я-то обойдусь. Вот. Ну вот, кто будет спрашивать, где этот лес, это Нижегородская область, Заволжье. Ну и всем пока-пока. Спасибо, что вы со мной, если заходите на мой канал. Ставите, конечно, лайки и подписывайтесь. А вам отдельное спасибо.